أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. इस आयत का तर्जुमा ये है। Пример тех, которые расходуют имущество свои, желая снискать довольство Аллаха и для укрепления душ своих, подобен примеру сада на холме. Постиг его ливень, и он принес плоды свои вдвойне. А если не постиг его ливень, то довольны ему и росы. И Аллах, то, что вы делаете, видящий. В этом аяте Всевышний Аллах описал верующих, которые ради обретения Его довольства расходуют на Его пути. Это те люди, которые расходуют на пути Аллаха, поступая согласно повелению Аллаха, ради того, чтобы стать наследниками Его довольства и угождения Ему, и для того, чтобы укрепить свой народ и миссию Ислама. В настоящую эпоху дело проповедования учения ислама поручено Хазрату Обетованному Мессии, мир ему, и обязанностями его последователей для продолжения выполнения его миссии является пожертвование своим временем, имуществом и жизнями. Каждый пророк в свою эпоху призывал свой народ к пожертвованию имуществом. Также и Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Вам следует жертвовать свое имущество ради служения религии, чтобы вы являли истинность своей веры». И поистине верующие жертвуют свое имущество ради религии. Целью их пожертвований является не одолжение кому-то, а довольство Всевышнего Аллаха, и чтобы Он одарил их стойкостью и укрепил их веру, и чтобы народ имел возможность развиваться. Жертвуя свое имущество, они также улучшают положение своих слабых братьев.
И их целью также является достижение цели обета верности имаму этого времени и истинному слуге посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Одним словом, эти люди совершают свои пожертвования бескорыстно, и по причине совершения ими пожертвований их душа обращает их внимание только к обретению довольства Всевышнего Аллаха, и затем они стараются повысить уровень своих пожертвований. И со своей стороны Всевышний Аллах принимает их пожертвования и оказывает им свои милости. Всевышний Аллах, наилучший, знающий состояние наших сердец и наши намерения, поэтому Он не обращает внимания на то, кто совершает большое пожертвование, а кто маленькое, или кто жертвует большую сумму, а кто маленькую. Напротив, Он награждает согласно намерению. В этом аяте Всевышний Аллах сравнивает жертвующих с вабилем и таллем. Вабиль – это ливень, а таль – это мелкий дождь или роса. Состоятельный человек может много расходовать на пути религии, а бедный может печалиться от того, что богатый опережает его в расходовании на пути религии. Он думает, что богатый, жертвуя на пути Аллаха, обретает довольство Всевышнего Аллаха и приближение ко Всевышнему Аллаху. А что касается его, то он не имеет такого богатства, и он никак не может сравниться в этом с богатым. Однако Всевышний Аллах изрекает, что плодоносная земля может принести много плодов, будучи орошенной и мелким дождем и росой. И что касается пожертвования бедного человека, то его пожертвование имеет сходство с талем, мелким дождем. И его небольшое пожертвование может принести большие плоды, поскольку результаты пожертвования создает Всевышний Аллах, и Он может создать плоды за каждый поступок, и Он хорошо знает ваше состояние и ваши намерения, и за ваши незначительные пожертвования Он может создать плоды вдвойне или еще больше. Однажды посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Сегодня один дирхем определил 100 тысяч дирхемов». Его сподвижники спросили у него: «Как это возможно, о посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним?» Он сказал: «У одного человека было 2 дирхема, и он пожертвовал один из них. А у другого человека было большое богатство, и он пожертвовал из него лишь 100 тысяч дирхемов». То есть его 100 тысяч дирхемов намного больше одного дирхема. Но Всевышний Аллах награждает согласно намерению и состоянию человека. И поэтому Он успокоил бедного, чтобы он не думал, что его незначительное пожертвование не имеет никакого значения. Эти незначительные пожертвования, с одной стороны, укрепляют вашу веру, и с другой стороны, укрепляют вашу общину. Одним словом,
Пожертвования, совершенные с особой страстью, притягивают милости Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах следит за каждым нашим поступком, поэтому целью каждого нашего дела должно быть снискание Его довольства. Если мы будем совершать каждое наше дело с этой целью, то мы станем наследниками Его милости. Во времена обетованного Мессии мир ему, большинство его последователей были бедными людьми, однако они настолько развились в своих пожертвованиях, что, хваля их, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Я вижу, что в моей общине есть сотни людей, которым трудно найти даже одежду, чтобы укрыть свое тело. Они с трудом находят накидку и штаны. У них нет никакого имущества, однако у меня вызывает большое удивление и изумление, когда я вижу их безграничную веру, искренность, любовь и преданность, которые они проявляют время от времени». Признаки этой любви можно увидеть на их лицах. Они до такой степени тверды и искренны в своей вере и убежденности, стойкости, искренности и преданности, что если богатые люди, погруженные в мирских наслаждениях, узнают о том наслаждении, которое они получают, то они будут готовы пожертвовать всем ради обретения такого наслаждения. В другом месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Мы видим, что эта община очевидно приумножилась в своей искренности и любви. Иногда искренность, любовь и сильная вера общины вызывает во мне удивление и изумление, и это удивляет даже врагов. И эта искренность, преданность и рост веры настолько необычны, что и сейчас мы видим практические примеры этого в общине Хазрата обетованного Мессии мир ему. Примеры искренности и преданности мы видим даже в новообращенных, которые еще не получили полного воспитания, и их примеры удивляют нас тем, насколько они развились в своей искренности за незначительное время. И они в своей любви, искренности и преданности к истинному слуге посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его халифату развились настолько, что, как говорит Хазрат обетованный Мессия мир ему, это вызывает удивление даже у врагов, и они говорят, благодаря чему в них произошло такое преобразование. Поистине, это является милостью Аллаха, которую Он оказал им, увидев их добрую и счастливую натуру. И эта их добрая и счастливая натура позволяет им исполнять обязанности и достигать целей обета верности своими поступками и словами. Сегодня мир погружен в обретение материальных благ, а эти люди стараются опередить друг друга в совершении пожертвований на пути Аллаха, чтобы обрести Его довольство. Они делают это потому, что они поняли суть того, что пожертвование на пути Аллаха является средством обретения Его довольства. Так что кто может сказать, что эта община, созданная Хазратом обетованным Мессией мир ему, согласно обещаниям Аллаха, слабеет?
Эта община была создана ради развития и процветания, и никакое нападение врагов не может причинить ей даже малейшего вреда. И по милости Всевышнего Аллаха она развивается и процветает. Сейчас я упомянул о пожертвованиях имуществом, и в связи с этим я расскажу о некоторых событиях, из которых мы узнаем, как люди проявляют свою веру, совершая пожертвования, и как Всевышний Аллах укрепляет их веру. Сьерра-Леоне – это одна из африканских стран. О событии, произошедшем с одним человеком в одном из отдаленных районов Сьерра-Леоне, сообщает наш миссионер в этой стране. Он пишет: «В конце месяца мы приехали в одну нашу общину, и люди собрались в мечети, где мы призвали их к совершению пожертвований в фонд Вакф Джадид, и их имам, шейх Усман, передал нам всю сумму, собранную для этого фонда, и сказал: мы не можем собрать всю сумму, которую мы обещали, поскольку мы не находим никакого пути для выполнения своего обещания, однако мы очень хотим выполнить наше обещание». И они попросили этого миссионера вознести за них мольбу, и местный миссионер вознес за них мольбу, и все остальные громко произнесли «Аминь». Он пишет: «После этого на своем мотоцикле я отправился обратно в миссионерский центр, и еще до того, как я доехал до него, позвонил имам этой общины и сообщил, что он идет в миссионерский центр. И я очень удивился тому, что я только что уехал оттуда, а он уже звонит мне. Когда он пришел ко мне, он сообщил, что Всевышний Аллах сразу же принял нашу мольбу. Он сказал, что к нему пришел его родственник, и он вынул из своего кармана 100 тысяч леоне, вручил их ему и попросил молиться за него. И я провозгласил: Аллаху Акбар, превелик Аллах. Это удивило его, и он спросил, что со мной произошло. Я рассказал ему, что у нас не хватало некоторой суммы для выполнения нашего обещания пожертвовать в фонд Вакф Джадид, и мы только что вознесли мольбу об этом, и Всевышний Аллах сразу же отправил тебя, чтобы ты дал мне деньги, чтобы мы выполнили это обещание. И таким образом, этот имам, шейх Усман, всю эту сумму в размере 100 тысяч леоне пожертвовал в фонд Вакф Джадид. Эта сумма является для них большой, хотя для нас это незначительная сумма. Если эти деньги перевести в фунты, то это будет всего лишь 6,5 фунтов. Однако для них это было большим пожертвованием, и поистине оно притягивает к себе милости Всевышнего Аллаха. То, что он получил, он не оставил себе, а сразу же пожертвовал, чтобы выполнить свое обещание. Это является примером того, как один дирхем опередил 100 тысяч дирхемов. Поистине, Всевышний Аллах посмотрел на него с любовью. И такие пожертвования совершаются не в одном месте, и не только мужчинами. Напротив, они совершаются также и женщинами. Миссионер из Чада пишет: «По милости Всевышнего Аллаха в Чаде появляются искренние члены общины, и большинство из них являются новообращенными. Одна женщина по имени Умми Хани обещала пожертвовать 70 тысяч франков в фонд Вакф Джадид. И она не смогла выполнить свое обещание. У нее был один верблюд, и она продала его за 170 тысяч франков,
и таким образом выполнила свое обещание пожертвовать в фонд Вакф-и-Джадид, и оставшуюся сумму она не оставила себе, а пожертвовала ее в другие фонды. Один мусульманин Ахмади по имени Ибрагим живет в Того. Он пасет скот других людей, и из того, что он зарабатывает, он старается жертвовать больше, чем положено. И он обещал пожертвовать в фонд Вакф-и-Джадид, но не смог выполнить своего обещания. Недалеко от их поселения течет река, из которой люди берут песок, и в одну из ночей он нагрузил песком 2 грузовика, и все, что он получил за эту работу, он пожертвовал в фонд Вакф-и-Джадид. Почему он трудился и почему он не оставил эти деньги себе? Потому что он понял, как обрести довольство Всевышнего Аллаха. И такие примеры показывают не только мужчины и женщины, более того, их показывают и дети. Белиз является одной из стран Центральной Америки, и она находится на расстоянии 1000 миль отсюда. И халиф времени никогда туда не ездил, и все они являются новообращенными мусульманами Ахмади. Где бы ни жили мусульмане Ахмади, в Африке, в Америке, на островах или в Азии, у всех них только одна мысль, и это духовное преобразование создал в них Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. О событии, произошедшем с 14-летним ребенком, который совершил пожертвование в фонд Вакф-и-Джадид, я уже рассказывал в своей проповеди, и в связи с этим люди стали поздравлять его. И один человек из Канады отправил ему $200 в качестве награды за его искреннее пожертвование. И теперь посмотрите на состояние этого ребенка, которому только что исполнилось 14 лет. Здесь, если бы какому-то ребенку дали такую сумму, он сразу же купил себе игры. Но этот ребенок сказал, что ему нужно $30 для оформления карты социального страхования, и он оставил себе эти $30, а остальные $170 он пожертвовал. Этот ребенок живет в бедной семье, и от него требовали, чтобы он оставил эти деньги себе, однако он настоял на том, чтобы пожертвовать всю эту сумму. Это является примером оказания предпочтения религии перед миром. И пусть Всевышний Аллах сохранит этот дух в этом ребенке навсегда. Пусть Всевышний Аллах убережет его от мирской атмосферы. Имя этого ребенка Даниял. Из Ямайки написали об одном мусульманине Ахмади по имени Ясин, который в течение некоторого времени был безработным, и в это время он продавал на улице шоколад и другие сладости и зарабатывал этим на жизнь. Тем не менее, он беспокоился о том, как ему совершить пожертвование и выполнить свое обещание пожертвовать в фонд Вакф-и-Джадид. И он беспокоился о том, что финансовый год этого фонда уже заканчивается, а у него нет средств для пожертвования. В один из последних дней декабря вечером он пришел в дом миссионера и сказал: «Сегодня я заработал $400, и он вручил ему $100 и сказал, что 25% этой суммы он жертвует в фонд Вакф-и-Джадид.
Еще один необычный пример любви, искренности, преданности и страсти в желании обрести довольство Всевышнего Аллаха мусульманина Ахмади в одной из бедных стран. Люди говорят о них, что они неграмотные и бедные люди, однако эти люди больше понимают религию, чем образованные люди, и они обладают богатыми сердцами. Старший миссионер из Гвинеи-Конакри пишет, что они организовали 10-дневное мероприятие для сбора пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид, и в своих проповедях они рассказывали о важности и благословениях пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. И они приводили в них цитаты из моих проповедей. В конце проповеди один бедный, но искренний мусульманин Ахмади по имени Муса Сахиб достал из кармана все свои деньги, которые у него были, в размере 218 500 гвинейских франков, и пожертвовал их в фонд Вакф-и-Джадид. Я спросил его: «Вы пожертвовали большую сумму в прошлом году и также в этом году. В чем причина этого?» Он сказал: «Слова халифа, обетованного Мессии, мир ему, о том, что в одном сердце не может быть две любви, в нем есть или любовь к Богу, или любовь к богатству, вошли в мое сердце словно колья. И это является причиной того, что я стараюсь поступать согласно этому наставлению. Моя вера не может сравниться с верой Абу Бакра Сиддика, да будет доволен им Аллах, который жертвовал на пути Аллаха всем, что было в его доме. Я могу пожертвовать на пути Аллаха всем, что есть в моих карманах». И он попросил молиться о том, чтобы Всевышний Аллах даровал ему веру, подобную вере Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Далее он сказал: «Вторая причина этого заключается в том, что с того дня, как я начал участвовать в финансовых пожертвованиях, Всевышний Аллах обогатил меня богатством веры, и я ощущаю в себе необыкновенные изменения». Это то понимание и тот дух, которыми они обладают, и которых нет у образованных людей. Событие о том, как Всевышний Аллах создает средства для увеличения веры. Один искренний бизнесмен и состоятельный мусульманин Ахмади из Гвинеи-Конакри пишет: «Я положил деньги в конверт для совершения пожертвования и оставил этот конверт на своем столе. По причине своей занятости я не смог отправить эти деньги в центр общины, и вдруг я вспомнил об этом и отправил своего водителя с этими деньгами в центр общины. И отправив его, я сам тоже уехал из своего офиса по делам. Когда я находился на улице, в соседнем офисе возник пожар, и он полностью сгорел, превратившись в пепел. Люди стали звонить мне и говорить, что в моем офисе произошел пожар. И я срочно вернулся, и в это время в моем сердце возникли мысли о том, что поскольку я жертвую ради Аллаха, Всевышний Аллах со своей стороны явил знамения, чтобы увеличить мою веру. И несмотря на то, что у наших офисов была общая стена, Всевышний Аллах полностью сохранил мой офис, и в это время в моем офисе находилась большая сумма, принадлежащая моей фирме. 2 соседних офиса полностью сгорели, а мой офис Всевышний Аллах сохранил благодаря моим пожертвованиям. И я также вспомнил откровение Хазрата обетованного Мессии, мир ему: «Огонь является твоим слугой и слугой твоих слуг». Таким образом, Всевышний Аллах уберег от ущерба одного искреннего слугу Хазрата обетованного Мессии, мир ему. И это те люди, о которых другие люди говорят, что они необразованные, в то время как они обладают знанием и пониманием религии.
Глава общины Гамбии пишет: «Наш местный миссионер одного из районов рассказал, что член общины по имени Самбуба Сахиб прослушал проповедь Хузура, посвященную фонду Вакф-и-Джадид, в которой Хузур объявил об окончании прошлого года и начале финансового года фонда Вакф-и-Джадид, и рассказал о событиях, связанных с пожертвованиями в этот фонд. И этот человек сразу же пожертвовал в этот фонд 500 даласии. Всевышний Аллах оказал ему свою милость таким образом, что увеличил его урожай в 2 раза. И он увеличил свои пожертвования в 2 раза и пожертвовал 1000 даласии. Раньше он жертвовал 10 мешков проса в качестве заката. А в этом году он собрал такой большой урожай, что пожертвовал 50 мешков проса, а также 2 мешка арахиса в качестве заката. Урожай тех мусульман Ахмади, которые регулярно совершают пожертвования, увеличивается, потому что они жертвуют на пути Аллаха. И не Ахмади говорят, что мусульмане Ахмади жертвуют на пути Аллаха, и благодаря этому их урожай становится намного больше. Такие примеры показывают не только мусульмане Ахмади из Африки и бедных стран, но и мусульмане Ахмади, которые обрели веру и из богатых стран. Миссионер из Германии пишет: членов общины города Рюдисхайм призвали увеличить свое обещание совершить пожертвования в фонд Вакф-и-Джадид и закрыть свои долги по пожертвованиям. Супругу главы этой общины, немку по национальности и искреннюю мусульманку Ахмади, также призвали увеличить свои пожертвования и войти в список тех, кто совершает большие пожертвования. И эта немка, мусульманка Ахмади, пожертвовала 19 тысяч евро и сказала, что она собрала эти деньги для покупки автомобиля. Она сказала: «В моем сердце возникла страсть к пожертвованию из-за того, что Хузур упомянул нашу общину, и для того, чтобы я смогла обрести довольство Всевышнего Аллаха». Затем один студент из Германии пообещал пожертвовать 500 евро. Его родители спрашивали у него, как он сможет пожертвовать 500 евро. А он говорил, что он заработает эти деньги и пожертвует их. И Всевышний Аллах помог ему выполнить его обещание, и после этого не прошло еще недели, как ему позвонили из университета и сказали, что они выбрали 40 студентов, которым университет будет платить стипендию. И они спросили у него номер счета, чтобы прислать на него 1000 евро. Таким образом, Всевышний Аллах вознаградил его в 2 раза большей суммой. Один пример из Великобритании. Балимбек Сахиб пишет: «Несмотря на то, что я пожертвовал большую сумму,
поставленная для меня цель пожертвований еще не была достигнута. И в дополнение к этому я получил письмо из местного муниципалитета, в котором они требовали от меня заплатить налог за коммунальные услуги, и это была достаточно большая сумма. Я подумал, что уже пожертвовал, но должен пожертвовать еще, чтобы была достигнута цель в моих пожертвованиях. На следующий день пришло еще одно письмо из местного муниципалитета, в котором они извинились и сказали, что та сумма уплаты, которую они от меня требовали, оказалась ошибочной, и после перерасчета оказалось, что это они должны мне, а не я им. И таким образом эта сумма оказалась в 10 раз больше того, что я пожертвовал в фонд Вакф-и-Джадид. Всевышний Аллах для увеличения веры иногда сразу же возвращает деньги. Еще один пример того, как Всевышний Аллах вознаграждает за пожертвования. Из Индии пишет инспектор по сбору пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. В конце финансового года в Вакф-и-Джадид я ездил в общину Ядгир, и, прибыв туда, я обратил внимание членов общины на уплату взносов, и я также пришел к одному юноше и напомнил ему об уплате взносов в фонд Вакф-и-Джадид. Он сказал, что сейчас у него в кармане есть 1500 рупий, которые он должен кому-то отдать, но поскольку вы попросили заплатить взнос в фонд Вакф-и-Джадид, я должен подумать. Если я сейчас заплачу вам взнос, то как я верну эти деньги тому человеку, которому я должен? Я не смогу быстро найти деньги, чтобы вернуть их ему. Несмотря на это, он заплатил взнос в фонд Вакф-и-Джадид. А на следующий день я и секретарь фонда Вакф-и-Джадид пошли к нему в магазин, чтобы встретиться с ним. Он вынул деньги из своего кармана, положил их на стол и сказал: «Вчера, после того, как я заплатил взнос в фонд Вакф-и-Джадид, я получил деньги, которые уже давно были мне должны. Таким образом, Всевышний Аллах принял мои пожертвования». В общине есть и богатые люди, хотя с мирской точки зрения они не являются богатыми. Один наш член общины из Кералы пожертвовал 1 миллион рупий. Его супруга, бывшая христианка, ставшая мусульманкой Ахмади, является очень искренней женщиной и с любовью молится, и они оба являются муси. Инспектор по сбору пожертвований рассказал: «Мы пришли к ним домой, и она дала нам чек на 500 тысяч рупий. Я сказал ей: ваш муж пожертвовал 1 миллион рупий, и вы тоже даете такую большую сумму». Она сказала: «Все блага Всевышнего Аллаха мы получили благодаря нашим пожертвованиям. И поэтому мы желаем жертвовать снова и снова, и благодаря этому наш бизнес развивается, и мы не остаемся позади в пожертвованиях». Миссионер из Мали пишет: «В городе Кай мы провели на радио несколько программ, посвященных важности пожертвований и фонда Вакф-и-Джадид. После этого мы ездили в разные общины, и они по мере своих возможностей совершали пожертвования. Один новообращенный мусульманин Ахмади рассказал: «Когда я услышал призывы принять участие в совершении пожертвований, у меня не было денег, чтобы принять участие в пожертвованиях на пути Аллаха. Но я решил, что я обязательно буду участвовать в пожертвованиях и не останусь позади других. Я пошел в лес, собрал сухие ветки, сжег их, чтобы получить уголь, и привез его в деревню.
И когда в нашу деревню пришла делегация общины, я отдал им в качестве пожертвования 20 мешков угля. Одним словом, он сделал все, что смог, чтобы принять участие в пожертвованиях. Этот уголь стоил почти 50 тысяч франков, и он сказал, что он очень рад тому, что ему удалось принять участие в пожертвованиях. Один человек из Польши пишет: «В конце года наш миссионер призвал нас заплатить свои взносы в фонд Вакф-и-Джадид. В то время у меня было всего 100 злотых. И в этот же день проходила Джальса Саляна, ежегодный съезд общины в Кадьяне, на котором должен был выступить Хузур, а у меня заканчивался срок уплаты тарифа моего телефона, но я очень хотел услышать речь Хузура, поэтому за 20 злотых я оплатил свой тариф и 80 злотых пожертвовал за себя, свою супругу и сына в фонд Вакф-и-Джадид. И мы решили, что оставшиеся дни месяца мы ничего не будем покупать и будем жить на то, что есть в доме. Но в моем сердце было желание пожертвовать больше, если бы у меня была возможность. Я молился об этом, и Всевышний Аллах оказал свою милость. 28 декабря я возвращался с работы, и один мой друг вернул мне 12 злотых и сказал, что он забыл об этом в своем долге, и теперь он возвращает его мне. Когда я вернулся домой, я увидел, что на мой счет были перечислены 1290 злотых. Фирма, на которой я работаю в течение 3 лет, никогда не перечисляли мне лишние деньги, однако благодаря моим взносам в фонд Вакф-и-Джадид они перечислили на мой счет эти деньги. Таким образом, я получил больше 1300 злотых, и 300 злотых из них я пожертвовал в фонд Вакф-и-Джадид. Кроме этого, Всевышний Аллах оказал еще одну милость. Там, где работает мой сын, один раз в год в октябре или в ноябре увеличивают зарплату, и в этом году ее увеличили в октябре. А 31 декабря ему увеличили зарплату еще раз. И все это укрепило нашу веру. Новообращенные мусульмане Ахмади постепенно становятся участниками финансовых пожертвований. Наш местный миссионер из района Шиянга в Танзании пишет: один член нашей общины по имени Рамазан Сахиб в прошлом году принес обет верности, и он обещал по возможности совершать пожертвования в фонды Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид. И он пожертвовал в 2 раза больше, чем он обещал. Кроме этого, он подарил общине участок земли. Другие люди с удивлением говорили, что этот человек поспешно расходует все свое имущество на пути религии. Однако он сказал своему миссионеру: «Истина заключается в том, что, войдя в Ахмадият, я узнал истинное понимание и важность финансового пожертвования». И он утверждал, что после того, как он начал участвовать в финансовых пожертвованиях, все его дела благословляются, и пусть люди говорят, что хотят. Он сказал: «В течение 1 года я купил несколько участков земли и построил 2 дома. Все это благодаря моим пожертвованиям на пути Аллаха и благодаря моему подарку земли – общине». Одно событие относительно развития веры и в искренности новообращенных мусульман Ахмадии. Миссионер по имени Джибраиль Сахиб из района Порт-Лако в Сьерра-Леоне пишет: «Мы призывали одну новую общину к совершению пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. Это община новообращенных мусульман Ахмадии. Одна слепая пожилая женщина, опираясь на своего сына, подошла ко мне и сказала, что она ничего не обещает, но жертвует 2000 леоне в фонд Вакф-и-Джадид.
Я сказал ей: «Зачем вы утруждаете себя и сами пришли сюда? Позвали бы меня к себе». Эта женщина пожилая, бедная, необразованная, но обратите внимание на ее ответ. Она сказала: «Я пришла пожертвовать незначительную сумму, и из-за такой незначительной суммы я не хотела звать вас к себе домой, а хотела полностью получить награду за нее, и поэтому я пришла сама». Один наш миссионер из района Сан-Педро в Кот-д'Ивуар пишет: «Один член нашей общины позвонил мне во время Рамазана и спросил, обязательно ли платить взносы в фонды Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид во время Рамазана и увеличить их. Я сказал ему, что во время Рамазана посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и Хазрат обетованный Мессия, мир ему, совершали больше пожертвований. И я также рассказал ему о важности пожертвований и объяснил ему, как благодаря пожертвованиям фонды Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид распространяется дело ислама. Я сказал ему, что это не обязательно, однако по возможности надо стараться больше жертвовать во время Рамазана. После этого он, ежемесячно жертвующий по 20 тысяч франков, пообещал увеличить сумму ежемесячных пожертвований на 30 тысяч и сказал: «Эти деньги я буду платить для пожертвования фонды Вакф-и-Джадид и Тахрик-и-Джадид». И он пообещал, что до конца года он увеличит сумму своих пожертвований в фонд Вакф-и-Джадид. И после этого Рамазана до настоящего времени, в начале каждого месяца, он с большим волнением платил все свои взносы. Поскольку речь зашла о расходовании этих денег на дело распространения ислама, то я коротко расскажу об этом. В прошлом году Всевышний Аллах даровал возможность общине построить 187 мечетей, и еще 105 мечетей строятся в Африке. Кроме этого, было построено 144 миссионерских дома, и большая часть из них в Африке, и сейчас строится еще 45 миссионерских домов. Кроме этого, там, где сразу невозможно построить дом, община арендует помещения. В Африке община арендует 721 дом для миссионеров, и в странах Азии община арендует еще 632 дома. Одним словом, большая часть пожертвований фонд Вакф-и-Джадид расходуется в Африке. Что касается строительства мечетей, то это не так легко, поскольку община сталкивается с противодействиями противников. Все, что делает община, она делает ради Всевышнего Аллаха, и Всевышний Аллах помогает общине, и благодаря этому община развивается. Я расскажу о событии, о котором написал миссионер в Конго-Киншаса. В районе Бонду 2 года назад была создана община, и там ведется строительство мечети. И там мусульмане-сунниты подвергают мусульман Ахмади различным трудностям. Они не упустили ни одной возможности, чтобы пожаловаться на нас в государственные учреждения. И когда они не добились своего, они стали угрожать убийством. Одним словом, с одной стороны, противники не получили никакого успеха, а с другой стороны, строительство мечети продолжалось. Один наш брат, который руководит строительством мечети, рассказал, что один профессор, христианин по вероисповеданию, пришел и начал помогать нам в строительстве мечети. И он вместе с мусульманами Ахмади на тачке издалека возил песок. Противники делали свое дело,
А Всевышний Аллах посредством других людей помогает и притягивает внимание людей с доброй природой к нашей общине. Одно событие, произошедшее в Камеруне, в городе Дуала, в квартале Гуваба-Синдж, большинство жителей которого составляют мусульмане. 2 года назад там была создана община и началось строительство мечети, но было получено письмо от местной администрации прекратить строительство, и община прекратила строительство. Затем стало известно, что одна мусульманская организация написала письмо губернатору и госслужащим о том, что это община террористов и они не имеют никакой связи с исламом, и поэтому они не могут строить мечеть. Хузур поясняет, это является пропагандой богословов мусульманских стран, их представители приезжают и начинают вести свою пропаганду против нас. Одним словом, община приостановила строительство мечети. Члены общины возносили мольбы, расширяли свои контакты. И спустя месяц местная администрация вызвала нас в свой офис, и там были руководители разных организаций, главный имам и другие мусульмане. И представитель администрации стал зачитывать свой отчет и сказал: «Мы потребовали остановить строительство мечети после того, как получили жалобы от мусульман. Тем не менее, изо всех районов Камеруна мы собрали свою информацию, и согласно ей Ахмадийская община является международной общиной. Она существует более чем в 200 странах, и в Камеруне она существует уже в течение 15 лет. Она построила в Камеруне свои мечети в других местах. Также в своем отчете он рассказал о том, как община осуществляет свое служение человечеству. И он рассказал о том, что община во многих районах Камеруна пробурила скважины и установила насосы для подачи чистой воды. Община воспитывает сирот, помогает студентам получать образование, всегда выступает против терроризма и экстремизма. И эта община всегда учит миру и толерантности, и она учит тому, что сейчас нет места для джихада мечом, и наступило время для джихада пером. Он также сказал, что в ежегодных съездах общины участвуют руководители различных стран и представители других вероисповеданий, поэтому нет никакой причины для остановки строительства ими мечети, и они могут построить здесь свою мечеть. Услышав этот отчет, руководители, собравшиеся там мусульман, вскочили со своих мест и стали кричать: «Они не мусульмане, и мы считаем их кафирами. И этот отчет, который вы представили, мы не принимаем, потому что вы подготовили его без согласования с нами». Однако представитель администрации строгим тоном сказал им: «Я знаю свое дело, вы можете уйти отсюда». Таким образом, они ушли, и он дал общине разрешение на строительство мечети. Служение общины оказывает свое влияние, и каждый разумный человек вынужден хвалить общину за это. Для завершения дела, начатого ради довольства Всевышнего Аллаха, Всевышний Аллах посылает на помощь свое небесное воинство, и Всевышний Аллах сам удаляет препятствия, установленные противниками. Еще одно событие об оказании милости Всевышним Аллахом. Из верхнего западного района Ганы пишут: благодаря проповедованию 60 человек принесли баят, обет верности. Община построила в деревне мечеть из глиняных кирпичей. Увидев развитие общины, мусульмане не Ахмади построили напротив нашей мечети свою большую и красивую мечеть из камней, и они стали перетягивать к себе новообращенных мусульман Ахмади, и некоторые слабые новообращенные перешли к ним. Затем община тоже построила там большую и красивую мечеть, и по милости Всевышнего Аллаха, сейчас в нашу мечеть приходят не только члены нашей общины, но и другие мусульмане тоже, и наша мечеть заполняется молящимися, и в их мечеть мало кто приходит,
И в нашей мечети также проводятся уроки по воспитанию и обучению новообращенных, и по милости Всевышнего Аллаха община день за днем развивается. Есть множество событий оказания милости Всевышнего Аллаха общине. Всевышний Аллах правдив в своих обещаниях, и Он выполняет свои обещания, данные обетованному Мессии, мир ему. И Он помогает из сокровенного и будет помогать, иншаллах. И Он дает нам только возможность, чтобы мы могли расходовать на Его пути для обретения Его довольства, и чтобы мы стали наследниками Его милости. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность обрести как можно больше Его милостей. Теперь, согласно традиции, я представлю отчет фонда Вакф Джадид за прошедший 2021 год. Новый финансовый год фонда Вакф Джадид начался в 1 января 2022 года. В прошлом году, который был 64-м годом фонда Вакф Джадид, членами общины было пожертвовано 11 миллионов 277 тысяч фунтов. И это на 742 тысячи фунтов больше, чем в прошлом году. Если мы посмотрим на экономическое положение в мире, то это является большой милостью Всевышнего Аллаха к нам. В этом году по общей сумме пожертвований община Великобритании также заняла первое место. Валюта Пакистана еще более ослабла, поэтому они опустились намного ниже. Тем не менее, по мере своих возможностей они совершают большие пожертвования. Одним словом, на первом месте стоит община Великобритании, затем община Германии. По милости Всевышнего Аллаха, община Великобритании в этом году совершила большие пожертвования, и между ней и общиной Германии большая разница. Третье место заняла община Канады. Затем следуют общины США, Индии, Австралии, Индонезии, община одной из арабских стран, Ганы и Бельгии. По сумме индивидуальных пожертвований на первом месте находятся общины США, Швейцарии и Великобритании. Среди общин африканских стран первое место заняла община Ганы. Затем следуют общины следующих стран: Маврикий, Нигерия, Буркина-Фасо, Танзания, Сьерра-Леоне, Либерия, Гамбия, Уганда и Бенин. Общее количество людей, сделавших пожертвования в этот фонд по всему миру, достигло 1 миллион 445 тысяч человек. Первые 10 общин Великобритании по общей сумме пожертвований. Первое место община Исламабада, далее община Фарнем, Вустер-Парк, Южный Чайм, Южный Бёрминgham, Олдершот, Уолсал, Джеллингум, Гилфорд. Первые 5 общин регионов Великобритании по сумме пожертвований: мечеть Байтуль-Футух, Исламабад, мечеть Фазл и Байтуль-Ихсан и Мидланд. Первые 10 общин по сумме пожертвований детей. Первое место Исламабад, второе Олдершот, затем Фарнем, Рохамптон, Гилфорд, Митчелл-Парк, Байтуль-Футух, Уолсал и Южный Бёрминgham. Пять главных районов общины Германии по общей сумме пожертвований: Гамбург, Франкфурт, Граусграу, Висбаден, Дитценбах. Первые 10 общин Германии по общей сумме пожертвований: Рёдермарк, Нойс, Рюдесхайм, Махдиабад, Фридбург, Флёрсхайм, Фрагентхалл, Кобленц и Ниеда. 5 главных районов общины Германии по общей сумме пожертвований детей: Гамбург, Грессен, Грессен-Суд-Ост, Товинс, Грессен-Митте и Рейнланд-Пфальц.
Первые по общей сумме пожертвований общины регионов Канады: Вон, Калгари, Пис Виллидж, Ванкувер, Бромптон-Уэст. Первые 10 общин Канады по общей сумме пожертвований: Хадика Ахмад, Восточный Хамильтон, Брэдфорд, Дарем, Западный Хамильтон, Рейджана, Западная Оттава, Виннипег, Гамильтон Маунтин и Эбботсфорд. Первые по общей сумме пожертвований детей общины регионов Канады: Вон, Пис Виллидж, Калгари, Торонто-Уэст и Бромптон-Уэст. Первые 5 общин Канады по общей сумме пожертвований детей: Хадика Ахмад, Брэдфорд, Дарем, Лондон и Мильтон-Уэст. Первые 10 общин США по общей сумме пожертвований: Мэриленд, Лос-Анджелес, Детройт, Бостон, Остин, Феникс, Сиракьюз, Лас-Вегас и Фишберг. Первые 10 общин США по общей сумме пожертвований детей: Мэриленд, Лос-Анджелес, Сиэтл, Орландо, Остин, Силиконовая долина, Феникс, Фишберг, Лас-Вегас и Райн. Среди общин в Пакистане по сумме пожертвований взрослыми фонд Вакф-и-Джадид первое место заняла община Лахора, второе Рабвы, третье Карачи. А что касается общин округов Пакистана, то первое место занял Исламабад, второе Фейсалабад, затем Гуджрат, Гуджравала, Саргода, Мультан, Умаркот, Хайдарабад, Мирпурхас и Дерагази-хан. Что касается общих сумм пожертвований, то первое место заняла община Исламабада, Дефенс Лахор, затем Тауншип Лахор, Калифтен Карачи, Даруль Зикр Лахор, Мидл Таун Лахор, Гульшан Абад Карачи, Саман Абад Лахор, Азиз Абад Карачи, Алама Игбал Таун Лахор. Что касается пожертвований детей, то на первом месте находится община Лахора, на втором Карачи и на третьем община Рабвы. Первые 10 округов Пакистана по общей сумме пожертвований детей следующие: первый Исламабад, затем Сиалкот, Равалпинди, Саргода, Файсалабад, Гуджрат, Умаркот и Наровал. Община, совершающая большие пожертвования: Трай Коут Карачи, Нурпура Лахор, город Гуджранвала, Байтуль-Фазл, Файсалабад, город Пешавер, Дели Гейт Лахор, Котли, город в Азад-Кашмире и Нанкана-Сахиб. Первые провинции Индии по общей сумме пожертвований: Керала, Джамму и Кашмир, Тамиль-Наду, Талангана, Карнатек, Уриса, Пенджаб, Восточная Бенгалия, Дели, Махараштра. Первые крупные общины Индии по общей сумме пожертвований: Хайдарабад, Кадьян, Карулай, Плата-Парьям, Ковембетур, Банглатор, Калькутта, Каликат, Ришинагар и Милапалаям. Первые общины по общей сумме пожертвований в Австралии: Мельбурн, Лонг-Уэрен, Касл-Хилл, Маздан-Парк, Южная Аделаида, Мельбурн-Бируик, Перт, Пезит, Западная Аделаида и Логан-Ист. Первая община Австралии по сумме пожертвований взрослых: Мельбурн, Лонг-Уоррен, Касл-Хилл, Маздан-Парк, Южная Аделаида, Мельбурн-Беруик, Пезит, Западная Аделаида, Блэктаун и Кембра. Первая община Австралии по общей сумме пожертвований детей: Мельбурн, Лонг-Уоррен, Южная Аделаида, Мельбурн-Бируик, Логан-Ист, Перт, Касл-Хилл, Мельбурн-Ист, Маунт-Друид, Пентрит и Брисбен-Центр. Это список мест, которые заняли общины по сумме пожертвований. Пусть Всевышний Аллах безгранично благословит имущество и жизни всех совершающих пожертвования. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله